В одном из поселков Челябинской области холодной ночью таинственным образом исчезла главная достопримечательность – общественный туалет. Власти поставили его несколько лет назад, но в один из январских дней клозет исчез. Черт Я насконечно выясняла все подробности. Удручающее и даже немного депрессивное зрелище конструкция бывшего туалета сейчас больше напоминает шафот. Но не эта ассоциация расстроила местного фельдшера, когда нужда привела его сюда в первый рабочий день этого года. В самом ФАПе туалетной комнаты никогда не было. Туалетной комнаты никогда не было. Комнаты никогда не Комнаты никогда не было. Поэтому на задворках четыре года назад и построили деревянную будку. А в новогодние праздники она исчезла. Уже место стояло на балансе администрации администрации заставила главу поселка обратиться куда надо. Запутанная история.